Какие ассоциации у вас вызывает слово «родник»? Чистая прозрачная вода, первозданность природы, ароматы леса. Картина, прямо скажем, пасторальная. Однако суровая реальность, предстающая перед глазами на роднике счастья, находящемся неподалеку от Сибая, выглядит совершенно иначе, отнюдь не пасторально. Горы одноразовой посуды, банки, бутылки, мешки, полные мусора и даже старое колесо можно найти на импровизированной свалке, образованной у, казалось бы, такого трогательного места – родника счастья. Беглого взгляда достаточно, чтобы понять, здесь мусорят не только молодожены. Посещение родника счастья входит в обязательный маршрут всех женихов и невест Сибая. Большую часть отходов оставляют простые проезжающие, а также дальнобойщики, которые любят останавливаться на ночлег неподалеку от источника. У данной проблемы несколько причин. Одна из них – несвоевременное опустошение мусорного контейнера, установленного на территории родника. Возможно, если бы место сбора мусора регулярно опорожнялось, то разный хлам в виде остатков свадебных торжеств и прочих отходов не собирался вокруг переполненного контейнера. С другой стороны, сам родник находится на территории Баймакского района, и наведение порядка здесь не входит в зону ответственности сибайских служб, таких как УЖКХ и полигон. Со стороны руководства района никаких мер по поддержанию чистоты на объекте не предпринимается. Мусор вывозится нерегулярно и, так сказать, в благотворительных целях тем же полигоном. Очистка территории – это разовая акция неравнодушных граждан. Проблему они не решат. Сегодня здесь состоялся экологический субботник, организованный депутатами Совета городского округа Иделем Османдияровым и Батыром Яндавлетовым совместно с молодежным парламентом и комитетом по делам молодежи администрации города. Эти организации договорились с муниципальным унитарным предприятием «Полигон» о выделении спецмашины для вывоза мусора. Ну а технический центр «Тайм» осуществил замену баннера. Молодежный парламент и общественная организация «Молодая гвардия» довольно часто организовывает подобного рода акции. Но разовыми уборками вопрос не решить. Здесь требуется кардинальное решение проблемы. Чтобы уборка производилась систематически, чтобы были ответственные лица, прикрепленные к этому объекту. Определенная работа уже в этом направлении ведется. Также в мероприятии приняли активное участие подписчики интернет-сообщества «Подслушано Сибай». Почему вообще решила поехать? Потому что, не знаю, родник счастья для меня какое-то такое, не то чтобы святое место, а то, что сюда приезжают молодожены, это красивое место. Есть тем более, раньше, когда было деревянное, тоже сюда люди приезжали. Как бы считается как традицией сюда приехать, и то, что это место грязное, я вообще, когда сегодня приехала, я была немножко в шоке. Однако не только переполненный контейнер – причина такой загрязненности родника. Ведь мусор накапливается не только у места его аккумулирования, он разбросан повсюду – вокруг беседки, у самого родника, в кустах, по всей территории. И это уже на совести граждан. Так и хочется установить баннер «Бросил, не забудь хрюкнуть», да простят меня ни в чем не повинные животные. На самом деле ничего сложного в сохранении чистоты нет. Остатки пикника можно не оставлять тут же, где пиршествовали, а упаковать в пакет и увезти в город, если контейнер переполнен. В крайнем случае обратиться к сотрудникам кафе, находящегося рядом, и выбросить отходы в положенном месте. Но тут, как говорится, кого как воспитали. 13 человек и час работы. Территория родника полностью очищена. И напоследок хотелось бы обратиться ко всем посетителям этого природного уголка. Будьте, пожалуйста, вежливыми гостями и оставляйте после себя не горы мусора, а максимум монетку на память. Алина Полянская, Радмир Сингулов, телекомпания СТВ.